Всем привет, друзья! Выдались выходные с пацанами на природу с ночевками. Пробираемся сейчас по лесу потихоньку, как говорится, черепашьими шагами. Сейчас вот немножко передохнуть остановились, немножко дровишек насобираем. Тут пильные есть, вот таких вот погрузим. Вот потихоньку на багажник грузим, там на костерок тогда. А то там кто его знает, то ли будут дрова, то ли нет. Там открытая местность почти что будет. Ладно, ребят, еще немножко двигатель подостынет и дальше потихоньку пробираться. Сыровато, конечно, но едем. Сегодня мы втроем. Малыша дома оставил. Мне так спокойней. Да и от клещей я его, профилактику не делал от клещей. Ладно, едем дальше. Все, приехали мы на место. Ну, сейчас примерно выберем какое-нибудь, какое место понравится, там и остановимся. Жарко очень. На солнышке под 50. Ребята вообще, блин, жарко очень. Ну все, добрались. Ступеньки тут. О, ребят, идите маленько, ноги помочите. Иди, Решка, иди. Иди вот тут, проходи. Проходи за мной тут. Бедолага, жарко, жарко. Иди, беги. Эх, добрались до воды, добрались, ребята. Все, молодцы, продержались. Ладно, пойдем разбирать припасы, ставить лагерь, окунемся потом. Ну вот, друзья, такое место выбрали. Тоже ступеньки.
неплохие, надо потом лопатой подделать получше. Такое вот место. Видно, тоже палатку ставили. Сено наложено. Вот тут тоже. Ну вот мы вот здесь палаточку поставим с ребятами. Вот они, наши пожитки все. Будем, короче, лагерь устанавливать. Сначала полоснемся, да, Рейка? Вот это правильно. Ну все, друзья, вот так мы расположились. Вода канистра, 5 литров еще. Еще надо закидушки закинуть. Каша гречневая с тушенкой, с хлебом, с водичкой. Ребятам маленько перекусить. Да, Рейка, сейчас кушать будем. Сейчас Мухтарка кушать будем. Мухтар, тебе? Ешь. Рейка? Нет? Рыжка? Хорошо. Можно. Но ужинать попозже. Кушайте, ребята. Набегались. Да я чайку себе поставлю. Ребята еще по косточке упанули. По ребрышку брал. Нормально. Да салатика немножко. Пол помидорки, пол огурчика, чесночку до лучка. Масло постного, маленько солички. Ну, потом чаек. Немножко. У нас полдник. Закипает. Каркадой засыпал. Попил такого чая. Две закидушки зарядил. Будем ждать. Может быть, что-то клюнет. На макуху ловлю. Люди отдыхают в выходные.
Немного дровишек подзаготовили. Мухтарка, что, кашу варить погнали? Что-то думали с ребятами, что сварить. То ли кашу одну гречневую, то ли еще чего-нибудь. С собой пшено брал, гречку. Один бомжарик на крайняк. 2 банки тушенки, картошка, лук и свеклу красную. Там пару помидорчиков, чесночку немножко, огурчиков парочку. Ну что-то думали. Наверное, наварю типа супчика. Супчик кулеш, что-то такое. Картошечку, гречку, лучка, ну и с тушенкой. Замутим, короче, такую вещь. Ну и там пожарю себе картошки еще со свеклой красной с луком. Такие дела. Рыба пока не клюет. Моторки растекают вдоль и поперек. Ладно, мы пока по хозяйству сегодня, как говорится, пока расположились, пока наготовили, пока сформировались. Мухтарка возле домика. Вот он наш домик от фирмы «Берег». Производственная фирма «Берег». Эта палатка уже прошла и ливень. Конечно, единственный минус у нее то, что, конечно, тяжеленькая она. 16 килограмм весит. Пешком, если еще собирать с собой провизию всякую, ну, блин, тяжеловато. Но один раз мы ходили. Я по весу его уменьшил до 13 килограмм. Распашную дверь убрал. Потом стенку, которая до печки, термостойкая. Кое-какие колышки. Ну, как бы немножко вес уменьшили. Зарыжка. Все, пойдем картошку чистить. Время 8 часов уже вечера. Вода пока закипит, картошку почистим. Как бы так. Водичка закипела. Картошечку закинули. Сейчас поварится маленько. Потом пшенца. Гречку не буду, пшена. Лучок пережарю. В последнюю очередь лучок. Ну и тушеночку. Ну, вот такой кулеш получился. Не знаю, пальчики оближьте.
Так, салатик сделал маленько себе. Ребятам накладываю. Поужинают. И отдыхать до утра. Всем приятного аппетита. Всем доброе утро, друзья. Мы уже позавтракали. Время 7:30 утра. Все по росе вышли. Маленько травы понарвать. С серпом. Да ребятам на зиму пару мешочков набью еще в будочке. Там морозы будут. Пока не жарко особо. Дай-ка. Хорошо, хорошо, мухрыка. Хорошо. Апорт? Дай-ка. Дай-ка. Хорошо, умничка. Дай-ка. Апорт. Дай-ка. Дай-ка. Хорошо, умничка. Хорошо. Апорт. Хорошо. Немного ступеньки подремонтировали. Почистили. Людям спускаться тогда. Так, а рыбалка у нас, как обычно, клюет вчера и завтра. Да, Рейк? Ну и ладно. Отдохнем хоть. Закидушки перепроверил. Нет, нифига. На крючок насадил червячков. Может, на червяка клюнет. А то что-то на хлебной бойлы
не клевает ни хрена. А я тут обеда готовить теперь буду. Супчик гречневый. Картошку почистил. Масло подсолнечное. Гречка. Кубик Ролтон. Ну и тушенки добавлю еще. Ребята отдыхают. По-моему, друзья, поклевка. Правда, клюет. Надо доставать. Может, рыбку поймаем хоть одну. Эх, трава, наверное, все. Упустим все. Может быть и нет. Давай, давай, давай. Есть, друзья, есть. Есть. Есть, друзья. Вы посмотрите, какой карасик. Ура, друзья. Ура. Друзья, карасик вот такой вот. Это первый мой карасик в этом году. Ура, друзья. Куда не убегай. Есть на жарку. Ура! Рейка! Мы поймали карася. Вот такого, хорошего. Да, какой у нас хороший карасик. Жареную рыбку будем сегодня. Погоди, убегай. Нет еще. Супчик нам готов с ребятами. Супчик, правда, очень-очень густой, но пойдет. Да, Мухтарка? Да, Раиска? Затишье перед бурей. Громыхает, друзья. Обещают ливень на 5 часов вечера. Сейчас 1:30. Наверное, будем собираться. То и боюсь, мы не выйдем потом. Чернозем, грязь. Громыхает. Вот такая, друзья, рыбалочка у нас.
получилось. Хоть один карасик. Но попался. Домой приедем. Оля пожарит. Пускай кушает. С нами-то не захотела ехать она. Говорит, там у меня хозяйство. На кого, говорит, оставлять? Ты, говорит, сам съезди, отдохни. Когда еще с ребятами выедешь на выходные? В общем, как-то так, друзья. Сейчас потихоньку будем собираться. Все складывать, укладывать. Закидушки сворачивать. Карасик он в воде. Ну, в другой раз как-нибудь с вами пожарим или усички наварим. Ну, на этом все, друзья, тогда. Будем прощаться с вами. До новых видео. Всем удачи, здоровья крепкого, мирного неба над головой. До свидания.